Привет, друзья! Сегодня в выпуске мы с вами подробно разберем, что изменится в ваших регулярных расходах в Германии и каким новым серьезным финансовым последствиям нужно готовиться, чтобы не потерять тысячи евро на ровном месте. Начну с важной темы для всех автовладельцев. С 1 июля в силу вступает радикальный закон, который вводит штрафы, внимание, до 30 тысяч евро за популярную схему с водительскими правами. Мы вместе с вами посчитаем, сколько теперь будут стоить попытки переписать штрафные баллы на другого человека, кто сильнее всего пострадает от новых правил и как посредники превратили эту схему в полноценный бизнес в интернете. Еще в одной части выпуска вас ждет громкое решение суда. Высший суд Германии официально запретил сберегательным кассам Спаркассе в Гамбурге автоматически продлевать вклады на 60 месяцев без согласия клиентов, лишая тем самым людей возможности свободно распоряжаться своими, своими деньгами. И в конце будет важный прецедент в Джоб-центр. У получателя пособия урезали бюргергельд сразу на 30% из-за одного единственного незаполненного бланка анкеты о здоровье. Вы узнаете, почему судьи встали на сторону чиновников и как защитить свои социальные выплаты от подобных ситуаций. Досмотрите до конца, будет максимально полезно. Итак, друзья, долгое время на немецких дорогах существовала схема, которая позволяла некоторым правонарушителям правил дорожного движения уходить от части последствий своих действий. Если водитель проезжал перекресток на красный сигнал светофора или, например, серьезно превышал скорость, ему автоматически грозили штрафные пункты в карточку Фленсбурга. Чтобы сохранить свои права, некоторые люди использовали, лазейку. Они находили человека, который за вознаграждение официально заявлял властям, что именно он находился за рулем в момент фиксации этого правонарушения. Посредники открыто рекламировали подобные услуги в интернете, а правоохранительным органам из-за особенностей законодательства было на самом деле не просто привлекать участников таких схем к ответственности. Однако, друзья, с 1 июля 2026 года эта возможность фактически прекращает свое существование. Механика этой схемы была отлажена как часы. Сразу после получения официального уведомления о нарушении водитель передавал его посреднику. Тот, в свою очередь, мгновенно подбирал из своей базы кандидата, который официально признавал себя водителем и заполнял необходимые документы. В итоге государственные органы закрывали дело против того фактического нарушителя, а нанятый участник схемы получал денежное вознаграждение и чужие баллы именно на свой счет. По официальным аналитическим отчетам автомобильного клуба Европы АЦАЭ, некоторые компании даже превратили такие услуги в полноценный бизнес и открыто рекламировали их в интернете. Еще, если раньше подобная лазейка нередко оставалась без серьезных последствий, то теперь за попытку обмануть полицию, внимание, и передать баллы другому человеку может грозить штраф до 30 тысяч евро. Вся эта подставная индустрия наносила серьезный удар по эффективности системы дорожного контроля, ведь вы сами понимаете, система накопления штрафных баллов в центральной картотеке города Фленсбург создавалась немецким правительством исключительно с одной целью – выявить водителей, которые систематически нарушают правила дорожного движения и при необходимости отстранять их от управления автомобилем. Закон Германии гласит, как только водитель суммарно накапливает, напомню, 8 штрафных пунктов, его водительское удостоверение аннулируется автоматически, а самого правонарушителя направляют на специальную психологическую проверку, известную в народе как идиотен-тест. Но когда обеспеченный водитель за пару сотен евро, скажем так, молча переписывает свои баллы на студента или, например, безработного, этот государственный механизм фактически перестал работать так, как было задумано. В результате водители, регулярно нарушающие правила, продолжали ездить по дорогам, тогда как законопослушные граждане самостоятельно несли ответственность за собственные нарушения.
До сегодняшнего дня чиновники полиции и прокуратура Германии были бессильны перед этим теневым рынком, поскольку в национальном законодательстве банально отсутствовал, то есть прямой и четкий запрет на торговлю баллами. В тех редких случаях, когда подобный обман всплывал наружу, следователи пытались привлечь участников схемы по статьям за дачу заведомо ложных показаний или, например, предоставление недостоверной информации государственным органам. Однако, друзья, доказать состав нарушений было крайне сложно, и большинство участников, соответственно, подобных схем отделывались сравнительно незначительными юридическими последствиями. Но вот буквально уже с 1 июля текущего года эта правовая лазейка будет полностью закрыта. В немецкий закон о дорожном движении Бундестаг внедряет совершенно новый параграф 4c. Этот пункт напрямую запрещает совершать мошеннические действия и умышленно вводить государственное ведомство в заблуждение относительно реальной личности нарушителя. Если раньше лазейка позволяла отдельным нарушителям, как я сказал, избегать части последствий, то теперь сама попытка, именно попытка скрыть личность человека, находившегося за рулем в момент фиксации этого нарушения, может повлечь за собой крайне серьезные юридические последствия. Новые санкции Бундестага бьют по всей схеме целиком, даже не оставляя участникам подобных сделок возможности избежать серьезных последствий. Потому что, друзья, внимание, принятый закон устроен именно так, что максимальный финансовый штраф в размере до 30 тысяч евро теперь официально может грозить каждому, абсолютно каждому участнику подобной схемы. Например, раньше подставной водитель рисковал сравнительно небольшим наказанием, то с 1 июля крупную сумму может заплатить и сам нарушитель, и человек, который согласился официально взять ответственность на себя. Но сильнее всего закон бьет именно по самим посредникам, именно тем самым интернет-фирмам и юридическим конторам, которые выстроили на торговле штрафными пунктами целый бизнес и помогают находить кандидатов. Их деятельность теперь рассматривается как серьезное нарушение законодательства. Профильные эксперты автомобильного клуба АДАЦ поддержали это серьезное ужесточение правил, назвав реформу важным шагом к наведению порядка на немецких дорогах. Сегодня специалисты подчеркивают, что угроза потерять до 30 тысяч евро резко снижает привлекательность подобных схем. Давайте посчитаем сами. Платить посредникам за подмену данных становится экономически крайне рискованно. Так. Ведь вероятность потерять большую часть доходов или накоплений для многих окажется гораздо серьезнее, чем риск получить штрафные баллы во Фленсбурге. По мнению экспертов, это должно очень, друзья, сократить распространение подобных схем. Технически же выявить возможный обман ведомство планирует с помощью современных именно тех цифровых систем, которые позволяют сравнивать фотографии нарушителя с имеющимися официальными данными. К примеру, раньше некоторые рассчитывали на ошибки или на недостоверную проверку документов, то в текущем году вероятность выявления несоответствий становится намного выше. Попытка переписать сравнительно небольшой штраф, например, в те же 80 евро, на другое лицо может привести к гораздо более серьезным финансовым и юридическим последствиям, чем само первоначальное нарушение. Но вы знаете, друзья, сегодня буквально любые попытки водителей обмануть полицию, и я бы сказал, совершенно блекнут на фоне громкого судебного спора в банковском секторе, где высшие судебные инстанции Германии нанесли серьезный удар по спорным действиям крупнейших сберегательных касс. Представьте себе необычную бытовую ситуацию. Вы открыли долгосрочный накопительный вклад, рассчитывая получить прибыль. А банк после истечения вашего срока без вашего активного подтверждения продлевает договор еще, друзья, на несколько лет, одновременно снижая процентную ставку почти до нуля. Именно против таких действий гамбургского филиала Шпаркассе единым фронтом выступили правозащитники из Общества защиты прав потребителей. Сейчас суд полностью встал на сторону именно вкладчиков, признав отдельные условия недействительными и обязав финансовую организацию пересмотреть порядок работы с такими договорами. Юридический аудит показал, что в центре спора оказался популярный продукт под громким названием «Сберегательный договор с фиксированной ставкой на 60 месяцев».
Условия этого контракта от одной из крупнейших финансовых структур страны были составлены таким образом, что многие клиенты попросту не замечали важные детали. Если вкладчик буквально за пару дней до окончания соглашения не успел подать официальное письменное заявление об отказе, автоматическая система банка продлевала действие договора еще на очередные аж 5 лет. При этом клиента фактически лишали возможности свободно распоряжаться своими накоплениями на протяжении всего нового действия соглашения. Но самой серьезной претензией со стороны потребительских организаций были связаны именно с тем, что при каждом таком автоматическом продлении банк получал право пересматривать, друзья, представьте себе доходность вклада, тем самым снижая процентную ставку. Если изначально люди подписывали договор под выгодную рыночную ставку, то после автоматического продления их накопления могли годами просто-напросто находиться под минимальный процент, постепенно теряя покупательскую способность из-за инфляции. Правозащитники Гамбургского центра доказали в суде, что продлевать вклад сразу аж на 60 месяцев без полноценного подтверждения клиента и одновременно ухудшать условия обслуживания – это нарушение прав потребителей. Масштабы этих спорных банковских действий удивляют даже самых бывалых инвесторов. В одном из задокументированных случаев менеджеры банка снизили годовую доходность по вкладу с 0,25% до минимальных 0,01%. То есть, по сути, прибыль вкладчика за короткое время сократилась в 25 раз, превратив накопительный счет в инструмент с фактически символической доходностью. Председатель Гамбургского центра защиты прав потребителей Сандра Клук прямо заявляет, что подобные действия существенно ограничивали возможности клиента влиять на условия своих вкладов. По мнению правозащитников, многие вкладчики фактически лишались возможности своевременно выбрать более выгодные варианты размещения своих средств. Но теперь же судебный вердикт полностью изменил правила игры на немецком финансовом рынке. Суд официально запретил совершать именно такие операции автоматического продления договоров в прежнем виде, и прямо сейчас пострадавшие клиенты могут потребовать возврата своих накоплений и пересмотра вопросов о начисленных процентах. Защитники прав потребителей уже разместили в открытом доступе готовый юридический шаблон заявлений для отправки в офис Сберкассы. Однако, друзья, здесь всплывает критически важный временный нюанс. Стандартный срок исковой давности, я напомню, в Германии составляет ровно 3 года. То есть, если автоматическое продление вашего вклада произошло до 2023 года, то юридические возможности для предъявления этих требований могут быть существенно ограничены. Но, несмотря на это, правозащитники продолжают добиваться дополнительных выплат и требуют от руководства финансового гиганта отказаться от использования сроков давности в подобных спорах и добровольно рассмотреть требования всех абсолютно затронутых клиентов. Таким образом, под давлением судебного решения и общественного мнения сама Sparkasse уже официально объявила о полном выводе этого вида договора из своей продуктовой линейки. Сегодня эксперты дают один главный совет, друзья. Внимательно изучайте свои старые банковские документы, проявляйте максимальную настойчивость и проверяйте, все ли причитающиеся вам выплаты и проценты были начислены корректно. Но и это, друзья, еще не все. Дальше разберем мы с вами громкий прецедент в социальной сфере, где государственные структуры ужесточили контроль за выполнением обязанностей получателей пособий, а последствия для отдельных граждан оказались весьма серьезными. Получатель гражданского пособия Бюргергельд лишился внимания почти трети своих ежемесячных выплат из-за одного незаполненного бумажного формуляра. Пикантная ситуация заключается в том, что по закону предоставление этих сведений изначально являлось делом сугубо добровольным. Да, друзья. Возмущенный гражданин довел дело до социального суда в Мюнхене, однако судебная институция полностью поддержала санкции именно ведомства. Это решение фактически подтверждает право Джоб-центр применять подобные меры при определенных обстоятельствах. Ведь буквально на днях произошел очень похожий случай, когда пособие другому уже клиенту также сократили ровно на 30%. Внимание! Пострадавший мужчина 1978 года рождения находился на долгосрочном обеспечении у государства.
Ему ежемесячно перечисляли фиксированное пособие в стандартном размере 502 евро. Сумма была сравнительно вроде бы небольшой, поскольку безработный проживал в одной квартире вместе со своими родителями и не нес самостоятельных расходов на оплату аренды жилья или тех же коммунальных услуг. В мае 2023 года куратор из Job-Center в официальном порядке потребовал от этого клиента подробно заполнить комплексную медицинскую анкету о состоянии здоровья, а также подписать стандартный юридический отказ от сохранения врачебной тайны. Мужчина пошел тогда на принцип и ответил категорическим отказом, заявив, что опросник носит добровольный характер, а сам он годами пишет в бланках одни и те же медицинские показатели, поэтому не видит никакого смысла тратить свое время на бюрократию. Чиновники, в свою очередь, социального ведомства не приняли подобное объяснение и заняли достаточно принципиальную позицию. Причина для проверки была более чем весомой. Еще тогда, в октябре 2022 года, этот гражданин сам отправил письменное уведомление о том, что его физическое состояние здоровья стабильно ухудшается и вряд ли когда-то придет в норму. На основании этого заявления куратор закономерно потребовал предоставить свежее актуальное заключение эксперта. Старых техмедицинских бумаг в личном деле было недостаточно, чтобы дать точную оценку, годен ли этот человек к труду на немецком рынке прямо сейчас и какую же вакансию ему можно предложить. Мужчине установили четкий, скажем так, дедлайн до 26 мая 2023 года и официально вынесли письменное предупреждение. Если вы проигнорируете требования, лишитесь, соответственно, 30% от своего ежемесячного бюджета. Безработный обратно проявил упрямство и в назначенный день пришел в офис с абсолютно пустыми руками. Ответные меры со стороны государства последовали незамедлительно. Его ежемесячное пособие сократили, внимание, ровно на 150 евро 60 центов. Пострадавший попытался оспорить решение в суде, но социальный суд города Карлсруэ в своем решении от 11 апреля 2024 года признал действия чиновников законными. Судьи сослались на фундаментальный параграф 66 первого тома Социального кодекса. Данная норма четко гласит, если клиент умышленно препятствует ведомству собирать факты и выяснять реальные обстоятельства дела, государство получает законное право частично или даже, внимание, полностью сократить выплаты до выполнения необходимых требований. Но даже если конкретный бланк снятия врачебной тайны формально помечен в системе как добровольный, общая обязанность сотрудничать с государственными ведомствами все равно сохраняется. То есть, стоит человеку отказаться от предоставления необходимых сведений, и он может столкнуться с сокращением выплат на эти 150 евро в месяц на вполне законных основаниях. Судейская коллегия полностью отклонила все жалобы безработного на возможное нарушение конфиденциальности, поскольку Job-Center изначально предлагал ему безопасную и законную альтернативу. Мужчина имел полное право отправить все медицинские справки напрямую в запечатанном конверте в независимую медицинскую службу, и тогда рядовые сотрудники центра физически никогда не увидели бы его диагнозы. Важная особенность этого социального механизма заключается в том, что такое сокращение Бюргергельд – это вовсе не обычный фиксированный штраф. Данная мера не прекращается, напомню, автоматически через месяц или два. Выплаты могут оставаться уменьшенными на 150 евро 60 центов до тех пор, пока именно этот человек не предоставит необходимые сведения и не выполнит требования ведомства. Если принести документы позже, выплаты восстановят, однако вопрос именно о компенсации удержанных ранее сумм рассматривается отдельно в соответствии с действующими правилами и, соответственно, обстоятельствами конкретного случая. Запомните, друзья, важное правило защиты своих социальных прав. Перед тем, как сократить ваше пособие хотя бы на 1 цент, ведомство по закону обязано направить вам официально письменное предупреждение и предоставить разумный срок для исправления ситуации. Если такого уведомления не было, у вас появляется серьезное основание для обжалования решения и проверки его законности.
законности. На этой аналитической ноте наш подробный обзор полностью завершен. Завтра я снова буду ждать вас здесь же со свежей порцией самых важных и полезных новостей о законах, налогах и ваших деньгах в Европе. Если вам понравился сегодняшний подробный разбор штрафов до 30 тысяч евро за торговлю баллами, судебное решение по вкладам Sparkasse и ситуация сокращения Bürgergeld, обязательно подписывайтесь, ставьте лайки и огромное спасибо за просмотр этого видео до самого конца.